네, 하나님 말씀 계시록 12장을 보겠습니다. Посмотрим Откровение, 12 главу. 요한계시록 12장 Откровение, 12 глава, 7절에서 9절까지입니다. 7 по 9 стихи. 같이 읽어볼까요? Вместе 한 прочитаем. 목소리 읽겠습니다. 시작. «И прошла на небе война, Михаил и ангелы его воевали против дракона, и дракон и ангелы его воевали против них, но не устояли, и не нашлось уже для них места на небе. И низвержен был великий дракон, древний змей, называемый дьяволом и сатаною, обольщающий всю вселенную, низвержен на землю, и ангелы его низвержены с ним». 아멘. 네, 오늘 제목이 영적 싸움, 사단의 정체라는 제목으로 말씀을 나누겠습니다. Да, сегодняшняя тема — духовная война, истинное лицо сатаны. 네, 다음 넘겨주시죠. 네, 이번 우리 리더 대회 때 목사님께서 말씀을 주셨습니다. Значит, во время конференции для лидеров Remnant пастор дал слово. 내 주위에 아무도 없는 것 같잖아요. 우리가 생각하기에 내 주위에 아무도 없는 것 같이 느껴집니다. Значит, пастор говорит, что иногда кажется, что вокруг меня ничего нет, то есть никакой поддержки нет. 누구도 나를 도와주지 않는 것 같죠. И никто мне не помогает. 내 혼자 있는 것 같고. Я один. 외롭습니다. Мне одиноко. 렘넌트 7명들이 다 똑같이 저런 삶을 살았어요. Значит, 7 ремнантов в Библии, они так же само жили такой же жизнью. 근데 거기 빠지지 않았어요, 그 사람들은. Но ремнанты, они не впали в это состояние. 가장 밑바닥에 시작했습니다. Значит, они начали с самого низа. 거기서 모든 사람을 살리는 데로 갔어요. И потом они поднялись до места, когда они спасли всех людей. 그래서 우리도 거품 다 빼고 밑바닥에서 시작하면 됩니다. Мы с вами так же само. Нам необходимо начать вообще с самого низа. 모든 사람을 살리는 그곳을 향해서 밑바닥에서 시작하는 거죠. Направляясь в место, где мы сможем спасти всех людей, необходимо начать с самого низа. Nobody에서 everybody로 간다. То есть было сказано от никто ко всем. 그리고 우리 스스로를 보면 별로 가진 게 없잖아요. И вот если мы посмотрим на себя, то у нас особо ничего и нет. 그리고 조금 가지고 있으면 하나님 의지해야 되는데 그걸 의지하잖아요. И вот даже если у нас чуть-чуть есть, то мы уже думаем, что мы много что можем. 차라리 아무것도 없는 게 낫습니다. 차라리 아무것도 없는 게 낫습니다. И также у нас нет никакого такого места, положения в мире. 하나님은 항상 완전히 무너진 아무것도 없는 상태에 있는 사람을 들어서 쓰셨어요. Но Бог, Он всегда избирал людей, у которых ничего не было, никакого положения, и использовал таких людей. 혹시 여러분 은행에 통장에 돈이 얼마나 있으십니까? Вот, к примеру, сколько у вас денег есть на вашем банковском счете? 그걸 의지하면 안 돼요. Вот нельзя вот только ограничиваться этим. 네, 없어도 아무 상관 없습니다. Даже если этих денег не будет, ничего страшного. 거기서 시작하면 된다. Вот даже если ничего не будет, и тогда можно начать по-новому. 그래서 모든 현장을 살리는 곳으로 간다. Поэтому было сказано слово: идите в то место, где вы можете спасти всех. 렘넌트 7명들이 그랬고 하나님이 이렇게 역사하셨습니다. Значит, все 7 ремнантов, они прошли такой путь, то есть Бог так действовал. 특히나 우리 외국분들 이 언약을 기억하세요. И вот особенно наши иностранцы, запомните этот завет. 나는 비록 아무것도 없지만 Хоть у меня сейчас ничего нет, и я одинокий, возможно, 하나님이 함께 하심으로 но из-за того, что Бог со мною, 모든 사람 살리는 현장으로 간다. я пойду путем, на котором спасу всех людей. 그다음 Дальше. 그래서 우리가 누릴 게 있습니다. И есть то, чем нам необходимо наслаждаться. 그게 with예요, with. Это вместе. 하나님과 나의 관계죠. То есть я и Бог, мои отношения с Богом. 하나님이 나와 함께 하신다. Бог пребывает со мною. 여기서 행복 찾으면 돼요. И вот здесь достаточно найти для себя все ответы. 이걸로 제일 행복하면 여러분 성공한 사람입니다. Вот если вы будете счастливы из-за этого, тогда вы станете самыми успешными людьми. 그런 사람들이 모여야 임마누엘
하나님이 우리와 함께 하신다는 축복 누릴 수 있어요. И когда такие люди собираются вместе, они наслаждаются благословением Иммануил. Это значит Бог с нами. 위드가 안 된 사람들이 모이면 싸웁니다. Если собираются люди, которые не наслаждаются тем, что Бог вместе с нами, они начинают ссориться. 하나님의 것을 얘기 안 하고 자기 걸 얘기하기 때문에. Значит, они не говорят о Божьих вещах, они говорят о своих вещах. 그래서 어떤 조직을 가든 싸워요. Поэтому из-за любых вещей начинают ссориться. 한국에 저 위에서부터 싸웁니다. Вот в Корее сейчас тоже вот на верхушке там ссорятся. 그래서 내려가면 또 그 안에서 막 싸우고요. И вот если посмотришь уже вниз на обычных людей, тоже ссорятся. 교회 안에서도 싸우고, И в церкви тоже ссорятся. 부서 안에서도 싸우고, И в каком-то отделе тоже между собой ссорятся. 조그마한 팀 5명 있는데 그 안에서 싸운다니까요. Значит, появляется какая-то маленькая команда, 5 человек, и то между собой ссорятся. 여러분 무슨 생각이 드세요? Вот о чем люди думают, интересно? 사단의 역사라고 생각하지 않습니까? Значит, вам не кажется, что это сатана действует? 그러면 여러분이 그 싸우는데 중요한 역할을 하는 심부름을 하면 안 돼요. Поэтому нельзя мне быть использованным для того, чтобы вот подогревать эти ссоры. 이해가십니까? Понимаете, о чем я говорю? 위드를 누려야 돼요. Наслаждайтесь тем, что с вами Бог. 그러면 내 얘기가 안 나옵니다. Поэтому тогда даже если я ничего говорю, даже если я ничего не говорю, не страшно. 이래도 되고 저래도 되고 아무 상관없어요. Вот кто-то говорит, давайте это, кто-то говорит, давайте это. Ну, все равно, можно и так, можно и так. 그런 사람들이 모여야 임마누엘 되는 거예요. Вот когда такие люди собираются вместе, вот они могут наслаждаться Иммануилом. 그런 사람들이 기도할 때 하나님이 모든 것이 합력하여 선을 이루는 원리스 축복이 딱 옵니다. И когда такие люди молятся, тогда Бог дает благословение единства. Это значит, все содействует ко благу. 그 요걸 누리세요. То есть вот этим необходимо всегда наслаждаться. 그리고 여러분 현장에서 해야 될 거 있습니다. И потом вы находитесь на вашем месте действия. 나한테 주어진 일 있죠. Есть работа, которая мне доверена, 거기에 only 오직 하면 돼요. и вот там получите ответ только. 저는 목사니까 사람 살리는 일에 오직 해야 됩니다. Вот я пастор, и для меня спасение людей должно быть для меня только. 제가 목사인데 만약에 날씨 좋네 하면서 막 놀러 다니는 거에 너무 재미가 들렸잖아요. 그러면 저는 only를 안 하고 있는 거예요. Вот, к примеру, если я пастор, а мне так нравится путешествовать, ездить по разным местам, тогда я не только пастор. 그래서 제가 오직 할 수 있도록 오직 다민족 237에 오직 할 수 있도록 저를 위해서 기도해 주시기 바랍니다. Поэтому, пожалуйста, молитесь за меня для того, чтобы я стал пастором, который только думает о проповедовании иностранцам, только думает о 237 странах мира. 그 여러분 일에 오직 올인하다 보면 다른 사람이 따라올 수 없는 유일성이 나옵니다. И вот если вы будете делать только в своей работе, тогда за вами начнут следовать люди, потому что вы получите ответ уникальности. 그게 uniqueness. Вот это уникальность. 그러면 그 다음은 뭐가 나오냐? И потом что произойдет? 저 uniqueness는 0.1%거든요. Значит, вот уникальность, это значит вообще это 1% людей только. 근데 0.1%를 넘어서 0%로 가는 게 있어요. 0%. И вот даже есть, если превзойти 1%, можно войти в 1/10. 세상에서 찾아볼 수 없는 역사. То есть произойдет действие, которое спасает весь мир. Creation. 창조는 하나님만 하는 거잖아요. То есть мы говорим действие нового сотворения. 근데 하나님의 창조의 역사가 내 삶에 일어나는 거예요. То есть в моей жизни будет проявляться Божье действие. 그 외에 Почему так будет? 어떤 사람들 보면서 와, 저 사람 사람이 아니다. 이렇게 얘기하잖아요. Вот некоторые люди говорят, ну вот они смотрят на кого-то, говорят, вот он какой-то прям как не человек. 왜 그렇게 얘기할까요? Почему так говорят? 이 사람 차원을 뛰어넘은 거예요. Потому что тот человек, он делает то, что обычные люди не могут делать. То есть он превосходит. 그런 역사가 여러분 삶에 일어나게 돼 있어요. Вот то же самое в вашей жизни будет происходить такое Божье действие. 요거를 통해서 사람 살릴 수 있는 시스템을 만든 거예요. И вот для того, чтобы мне спасать людей, должна быть система. 여러분이 가진 기능이 사람을 살리는 시스템으로 딱 남는 거예요. То есть так же самое, для того, чтобы вы могли спасать людей, вот надо систему подготовить. 그걸 보고 한마디로 hours라고 합니다. Вот мы говорим это hours, 예. система hours. 1층에 커피 이름이죠. Вот у нас тоже на первом этаже там есть кофейня, так же называется. 여러분 그 커피 들어갈 때마다 이 언약을 붙잡으세요. Вот вы тоже, когда идете кофе пить, вот сразу же вспоминайте и держите за этот совет.
커피만 마시지 마시고 언약을 붙잡으시기 То 바랍니다. есть не просто только пейте кофе, а держите за завет. 이게 이번 리더 수련회 때 나왔던 메시지입니다. То есть во время конференции для лидеров Remnant вот было такое слово. 이번 주에는 뭐 있죠? А на этой неделе какое слово? 이번 주에는 WRC가 있죠. А я прошу WRC. прощения, на этой неделе будет у нас общая конференция Remnant. 여러분 기도 많이 하시고 Поэтому вы тоже молитесь много. 스케줄 빨리 오늘 미리 확인하세요. И вот сегодня заранее уже распланируйте свое расписание. 요새는 온라인으로 다 볼 수 있습니다. Потому что будут проходить онлайн, то есть все могут смотреть. 옛날에는 차 타고 저 4시간 동안 걸려서 킨텍스 일산에 가야 되는데 То есть вот раньше, к примеру, чтобы поехать там, где проводилась конференция, надо было или на поезде, или 4 часа на машине ехать. 지금은 집에 에어컨 켜놓고 핸드폰 켜놓고 메시지 들을 수 있어요. Ну, а сейчас можно дома просто спокойненько включить себе там 예, кондиционер и слушать слово. 일주일 동안 여러분이 그 언약에 한번 집중해 보세요. То есть вы попробуйте сосредоточиться на завете, который будет сказано в слове, одну неделю. 다음 Дальше. 오늘 제목이 이제 사단의 정체 그랬는데 사단이 누군가 알아야 됩니다. Значит, сегодняшняя тема – истинное лицо сатаны, поэтому нам необходимо знать, кто такой сатана. 제가 그 외국인들 집중 훈련을 한 번씩 강의를 인도하거든요. Вот я тоже, когда есть обучение для иностранцев, я там читаю лекции. 할 때마다 느끼는 게 있어요. И вот каждый раз, когда читаю лекции, есть то, что я чувствую. 뭐 강의를 한 9개 정도 하면 중간에 요 테마가 나오거든요. Значит, вот, к примеру, есть там 8-9 лекций, посередине вот это вот действие начинает проявляться. 이상하게 이 메시지만 하면 사람들이 자요. Значит, странно, но во время слова начинают спать. 이상하죠. Но это странно. 그리고 또 강의를 이렇게 스케줄링 하는 거 보면 꼭 밥 먹고 나서 그 시간에 이 사탄 강의가 잡혀 있어요 또. И вот, к примеру, вот сейчас время лекции, а смотришь, а вот люди в это время начинают ходить и кушать. 우연이 아니라고 생각합니다 저는. Я считаю, это не случайность. 예, 사단을 아는 거를 사단은 굉장히 싫어해요. Значит, вот сатана, он знает, когда мы слушаем слово, и он это не любит. 그래서 여러분 잠 오면 막 꼬집어가면서 들으시기 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы, к примеру, если вы засыпаете, что вы себя щипали и вы просыпались. 다음. 네. 제가 그냥 찾은 사진인데 세상이 만들어지기 전에 이 세상이 존재하기도 전에 영적인 세계에서 큰 일이 있었어요. Вот я нашел эту картинку. Она говорит о том, что произошло до того, как Бог Он сотворил этот мир. 하나님의 천사들과 하나님의 천사였지만 하나님과 싸우려고 하는 사단의 무리들이 전쟁에 붙었습니다. Значит, произошла война между сатаной и другими ангелами, потому что сатана, он хотел подняться на место Бога. 그래서 계시록에 보면 큰 용 이렇게 나와 있죠. И вот в книге Откровения мы прочитали, сказано «великий змей». 예, 그걸 이제 영적인 건데 그림으로 그린 거예요. 이게 누가 저는 잘 모르겠어요. 누가 그렸는지. Да, то есть вот великий змей, вот, ну, это духовные вещи, но вот попытались изобразить через картинку так. 요 사단이 나도 하나님처럼 되고 싶다. И вот этот сатана, он так сказал, я тоже хочу быть как Бог. 그래가지고 자기 밑에 있는 천사들 데리고 하나님의 천사 군대하고 싸운 겁니다. И вот этот сатана вместе с ангелами, которые были в его подчинении, начал воевать с небесными ангелами. 이길 수가 없죠. Но, конечно же, победить он не смог. 그래서 공중으로 쫓겨난 거예요. Поэтому он был низвержен на землю. 지금 막 떨어지고 있잖아요. Ну, вот 밑에. сейчас он падает, как бы. 이런 일이 영적인 세계에서 일어났던 겁니다. Вот в духовном мире произошло вот такое действие. 하나님이 천지를 그리고 창조하시고 То есть вот когда Бог, он до того, как Бог он творил мир, вот это произошло. 요 사단이 인간을 공격하기 시작한 거예요. И вот этот сатана, он потом начал атаковать человека. 다음 사단이 누군가? Кто такой сатана? 원래 찬양 담당하던 천사였어요. Изначально он был ангелом, который прославлял. 그래서 에스겔서 보면 네가 너무 아름다워 가지고 Вот если посмотреть книгу Иезекииль, как написано, то сказано, ангел вот этот прославляющий был очень красивым. 교만해서 하나님을 대적했구나. Но он возгордился
и восстал против Бога. 하나님처럼 되고 싶었던 거예요, 사단이. То есть он захотел быть как Бог. 사단에게도 천사들에게 자유 의지를 하나님 주셨습니다. И вообще Бог, Он дал свободу выбора ангелам. 인간에게도 자유 의지가 있죠. И у человека тоже свобода выбора. 근데 이 천사들한테도 있는 거예요, 이게. И вот этот ангел, он воспользовался этим. 하나님처럼 되고 싶어서 하나님의 자리에 올라가려 하다가 타락한 겁니다. То есть он захотел быть как Бог, поэтому попытался подняться на место Бога. То есть он грехопал. 전쟁하고 나서 하늘에서 내쫓긴 거예요. И произошла война на небе, поэтому он был сброшен с неба. 그게 오늘 읽었던 성경 계시록 12장 7절에서 9절입니다. И вот об этом говорится в том месте Писания, которое мы прочитали, Откровение 12, 7 по 9 стихи. 이놈이 세상에 와서 무슨 일을 하는가? 다음. И когда он был сброшен на землю, что он начал делать на земле? 사단이 하는 일이 있습니다. Вот есть дела, которые делает сатана. 가정을 공격해요. 가정. Первое, он атакует семью. 1번 사역이 가정을 공격합니다. То есть первое служение, которое его было, он атаковал семью. 사단이 처음에 아담과 하와를 속였잖아요. Значит, в самом начале сатана Адама и Еву, он обманул их. 하나님을 떠나게 만들었습니다. То есть он сделал так, что Адам и Ева не покинули Бога. 인간도 하나님처럼 되고 싶은 마음을 가지게 만들었어요. То есть сатана сделал так, чтобы у человека было такое же желание стать как Бог. 그래 놓고 사단이 어디를 건드렸죠? И затем, 그 가정을 딱 건드렸죠. что он сделал? Он начал атаковать семью. 사단이 하는 일입니다. То есть вот это то, что делает сатана. 가정이 무너지게 만들어요. Он разрушает семьи. 그래 놓고 이제 인간을 공격하는데 하나님의 자녀 아니 불신자들을 당연히 공격하지만 하나님의 자녀도 공격해요. Значит, потом он атакует человека. Само собой, он атакует неверующих, но он атакует верующих. 근데 누굴 공격하냐? 확신이 없는 하나님의 자녀를 공격합니다. Но кого атакует сатана больше всего? Того чада Божьего, у которого нет уверенности. 하나님과 함께하지 않는 그걸 누리지 않는 사람을 공격한단 말이에요. То есть он атакует тех верующих, которые не наслаждаются тем, что Бог вместе с ними пребывает. 구원은 받았는데 하나님하고 상관없이 막 돌아다니는 신자들이 있죠. 공격합니다. Значит, получили спасение. Вот есть верующие, которые получили спасение, но они живут так, как будто с ними Бога нет рядом. Вот таких вот верующих сатана атакует. 그래서 베드로전서에 보면 이렇게 표현이 돼 있어요. Поэтому в 1 Петра так сказано. 사탄의 밥이다 그랬습니다. 밥. Сказано, что сатана, он как лев. 여러분 왜 그 사자가 큰 솥대가 있으면 솥대 알죠? 솥대. 솥대가 있으면 달려가서 그 소 중에서 제일 뒤에서 힘없이 처지는 그죠? 요 놈을 잡아갖고 먹잖아요. 그죠? Вот, к примеру, есть вот лев. Как лев нападает? Если стая овец, то обычно он сзади подходит и самого последнего овцу атакует. 흐름 못하고 옆에 혼자서 처져 있는 놈을 잡아먹잖아요. И обычно он хватает тех животных, тех овец, которые отошли от стаи, от стаи и вот потерялись. 사단도 똑같습니다. Вот сатана так же само делает. 여러분의 복음 흐름에 벗어나서 헷갈리고 막 돌아다니잖아요. 사단이 와서 먹어버려요. То есть, к примеру, вы теряете течение Евангелия, начинаете идти в другую сторону, вот сразу же сатана атакует. 이건 제 말이 아니고 성경에 쓰여 있는 말이에요. Это не то, что я говорю, об этом написано в Библии. 먹이를 찾는 사자처럼 돌아다닙니다. То есть сатана, он сейчас вот так вот ходит, кого бы съесть, кого бы атаковать. 여러분 먹히지 마세요. Поэтому 사단한테. вы не позволяете сатане себя съесть. 사단은 점점 더 강하게 공격해 И 들어옵니다. затем сатана постоянно увеличивает свой аппетит, то есть он больше и больше начинает атаковать. 사단 한 번 공격 들어오면 그 다음에는 더 세게 공격 들어옵니다. То есть когда сатана атакует один раз, в следующий раз он будет еще сильнее атаковать. 여러분이 뭐가 약한지 알아요. Вот и сатана знает ваши слабости. 제가 늘 얘기하잖아요. Вот я всегда говорю. 권투하면 하다 보면 상처 생기죠? 맞아서. Ну, например, с кем-то дерусь, и у меня появилась рана после этого. 그러면 저 상대편은 내 어디를 때릴까요? И в следующий раз, к примеру, вот этот противник, куда он будет бить?
요 약한 데를 더 세게 때리잖아요. Он будет бить в мою рану, еще сильнее будет бить. 집중해서 공격합니다. И он будет сосредоточенно бить в ту рану. 점점 더 세게 들어오는 거예요. То есть еще больше будет меня атаковать. 거기 때리면 약한 줄 알고. Почему? Потому что он знает, что это моя слабость. 여러분 어디가 약합니까? А вот ваши слабости где? 분명히 사단이 공격하는 통로가 있죠, 여러분. Вот есть канал, через который сатана атакует вас, ваши слабости. 여러분이 그거에서 복음 가지고 확신 없으면 계속 그걸로 공격해 들어옵니다. И вот если у вас не будет появляться уверенности за Евангелие, то сатана постоянно будет через ваши слабости атаковать вас. 병을 이용해요, 사단. Также сатана он дает болезни. 병은 사단하고 관계없는 병도 있습니다. Значит, есть, конечно, болезни, которые не имеют никакого отношения к сатане. 근데 사단이 주는 병도 있어요. Но есть болезни, которые сатана дает. 병원에 가면 이름 안 나온 병들도 있습니다. Значит, есть болезни, которые идешь в больницу, а они там либо их не могут понять, либо их вылечить не могут. 그리고 사단은 병을 이용해서 여러분의 영적인 것을 무너뜨립니다. Поэтому сатана дает болезнь, и через эту болезнь духовность, он разрушает духовно человека. 여러분이 아프다라는 생각 속에서 불신앙 속에 빠져버립니다. И вот вы, постоянно думая, ой, здесь больно, впадаете в неверие. 사단이 하는 짓이에요. Вот это то, что делает сатана. 그리고 우리의 마음과 생각을 공격해 들어옵니다. А также он атакует нас, входя в наше сердце и мысли. 마음과 생각이 드러나는 게 어디죠? Вот через что он входит в наши мысли и сердце? 입에서 들어가요. 입에서. Через наши слова, через наши уста. 내 마음 생각에 있는 게 입으로 на오잖아요. Почему? Потому что то, что в моем сердце и в моих мыслях, выходит через мои уста. 그래서 여러분이 마음과 생각을 지켜야 돼요. Поэтому вам необходимо всегда блюсти, соблюдать свои мысли и сердце. 사단의 놀이터가 마음과 생각입니다. То есть сатана делает так, чтобы сердце, то есть для сатаны иногда сердце и мысли это как площадка для игры. 그래가지고 튀어나오는 게 말이에요. Поэтому вот из уст людей быстро выходит всякое разное. 그걸 가지고 막 주고받고 포럼하잖아요. И вот потом вот люди проводят форум, то есть друг друга там, в общем, матюкают. 그래가지고 또 서로 상처받고. И потом вот получают раны друг от друга. 아예 그냥 말을 하지 마세요. То есть вы просто не говорите в таких случаях. 그게 훨씬 낫습니다. И тогда от этого будет больше пользы. 사단은 여러분의 마음 생각을 공격해서 여러분의 정신을 공격한다. То есть сатана, когда атакует ваше сердце и мысли, он хочет атаковать вашу психику. 그리고 사단이 쉬는 곳이 있습니다. А также есть место отдыха, то есть есть место отдыха для сатаны. 하나님 없이 착한 곳, 사람 공격합니다. То есть он атакует людей, у которых нет Бога. То есть это как пустое место. 하나님 없이 마음을 비우는 사람이 있죠. То есть есть люди, у которых сердце пустое, там нет Бога. 비우면 비울수록 귀신이 들어옵니다. И если там пусто, то чтобы заполнить это место, бесы входят. 그래서 여러분 마음이 막 복잡한 사람들 있죠. И вот бывает такое, что вот, у меня тяжело на сердце. 그리고 성격 더러운 사람들 있잖아요. И вот есть люди, у которых плохой характер. 그런 사람들은 귀신 잘 안 들립니다. Вот бесы хорошо входят в таких людей. 꼭 보면 착한 사람들이 귀신 들려요. И вот также есть такие добрые люди есть. 저도 귀신 들린 사람들 만나봤거든요. И вот также туда ходят бесы. Я видел таких людей. 너무 착해요. Вот очень добрый такой. 근데 귀신만 딱 이렇게 오면 사람이 이상하게 돼갖고 자기 성격하고 안 맞는 소리 막 하더라고요. Но потом начинают действовать бесы, и он уже не такой добрый, уже сам на себя не похож, делает странные вещи. 그래서 여러분은 성격이 더럽기 때문에 절대 귀신은 안 들립니다. И вот, но у вас, наверное, такой прекрасный характер, поэтому бесы не будут у вас ходить. 그러나 여러분 귀신한테 시달리는 사람들 도와줘야 돼요. Но, тем не менее, вам необходимо помогать людям, которые вот, колеблятся из-за сатаны. 말 안 하거든요. Бывает тяжело что-то сказать им. 근데 여러분 주위에 많습니다. И вот вокруг вас таких людей очень много. 도와줘야 돼요. Вот надо таким людям помочь. 다음. Дальше. 그러나 여러분 기억할 게 있어요. Но есть то, что вам необходимо помнить. 사단은 이미 머리가 깨졌다. Значит, есть то, что у сатаны уже разбита голова. 언제 이게 선포됐냐? 언제? Вот когда ему разбили голову? 제일 처음에. В самом начале.
아담 하와한테 주신 거예요, 이 메시지를. То есть Бог уже дал это послание Адаму и Еве. 제일 처음에 이미 사단이 꺾인다는 언약을 주셨습니다. Значит, в самом начале Бог дал завет, что я разрушу сатану в голову. 이게 언제 성취됐죠? И когда это совершилось? 2000년 전에. 2000 лет назад. 예수 그리스도 십자가를 통해서 사단이 완전히 꺾였다. Значит, Иисус Христос через крест поразил сатану. 결국 완전히 지옥으로 결박되는 존재다. И теперь сатана стал творением, которое заперт в аду. 그래서 안 속으면 됩니다. 안 속으면. Поэтому достаточно теперь только не обманываться сатаной. 여러분이 약한 파트를 공격해 들어오는데 안 속으면 끝이에요. То есть, если сатана будет атаковать ваши слабости, а вы не будете обманываться, то на этом все закончится. 그다음 세 번째. 영적 싸움의 방법. И в-третьих, есть метод духовной войны. 사단하고 어떻게 싸울 것인가 이겁니다. То есть, необходимо знать, как воевать против сатаны. 말씀, 기도, 전도로 싸워라. Словом, молитвой и проповедованием воюйте с сатаною. 여러분이 말씀 은혜 받으면 사단은 여러분 안에 못 있습니다. Значит, если вы получите благодать от Слова, сатана, ему некак вас атаковать. 내 영혼에 말씀이 담기는 흑암이 떠나게 돼 있어요. То есть, когда Слово входит в меня, тогда тьма отходит. 사도행전 8장에 보면 빌립이 그리스도를 전했는데 귀신이 도망갔다 했어요. Вот если посмотреть Деяния, 8 главу, когда Филипп проповедовал Христа, тогда бесы и силы тьмы, они отошли. 일주일에 7 곱하기 24시간. 그렇죠. 그럼 뭐 100 몇십 시간 되죠. 그죠? Значит, у нас в неделе есть около 270 часов. 그 중에 여러분 은혜 받는 시간이 얼마나 있습니까? И вот среди этих 270, сколько времени вот вы получаете благодать? 혹시 여러분이 오늘 여기 30분 예배드리면서 은혜 받았다. Ну, вот, к примеру, вы сегодня в течение получаса получили благодать. 그래 놓고 일주일 동안 은혜 받는 시간이 1시간도 없다. Но потом в течение недели даже нет ни одного часа, когда я получаю благодать. 그러면 여러분은 사단의 놀이터가 됩니다. Вот тогда вы станете просто игровой игрушкой для сатаны. 뭐 당연한 거 아니겠어요? Ну, вот это вполне нормально, правильно? 그래서 주일 예배로 끝나면 안 돼요. 여러분이 개인적으로 예배드려야 돼요. Поэтому нельзя остановиться только на воскресном богослужении. Вы сами наедине должны преподносить богослужение. 그리고 싸우는 방법 두 번째, 기도입니다. И второй метод воевать против сатаны – это молитва. 분명히 예수 그리스도의 이름으로 사단이 무너지게 돼 있어요. Значит, когда мы молимся во имя Иисуса Христа, сатана связывается. 여러분이 하나님의 말씀 붙잡고 기도하면 사단이 여러분을 공격할 수 있는 틈이 사라지게 돼 있습니다. Значит, когда вы держитесь за слово и молитесь, вот эта вот щель для сатаны вас атаковать, она пропадает. 그리고 세 번째, И в-третьих, 사단이 제일 싫어하는 거. есть то, что сатана ненавидит больше всего. 복음 전하고 그 지역에 하나님 나라가 임하는 거 제일 무서워합니다. Значит, ему страшнее всего, он боится всего, когда провозглашается Евангелие и евангелизируется какой-то район, местность. 빌립이 사마리아에다가 복음을 전했는데 마지막 8절에 보면 그 성에 큰 기쁨이 있더라 했습니다. Вот Филипп вошел в такой город, Самарию, начал там проповедовать Евангелие, и написано в конце, великая радость была в том городе. 생명이 살아나니까 사람들이 너무 기뻐하는 거예요. Почему? Потому что люди начали оживать, и из-за этого радость появилась. 그러면 사단은 더 이상 있을 곳이 없죠. И потом, не было больше места для сатаны в том городе. 베트남에다가 계속 복음을 전했다. Вот во Вьетнаме постоянно проповедовал Евангелие. 베트남 전역에 복음 운동이 일어난다. И в разных городах Вьетнама началось движение Евангелия. 그럼 어떻게 되겠어요? Тогда что произойдет? 베트남에서 사단이 있을 곳이 없어지는 거예요. Значит, больше не будет места для сатаны во Вьетнаме. 그럼 뭐 캄보디아로 도망가든지 И потом 저 он, 미얀마로 도망가겠죠. да, он сбежит в Камбоджу. 하나님의 나라가 임하게 하는 전도. 이걸로 영적 싸움 해라. Значит, духовная война, вы видите духовную войну, когда вы проповедуете Евангелие, и благодаря этому сходит Царство Небесное. 그래서 마지막에 И последнее. 영적 싸움 세 가지 여러분 이번 주에 도전하세요. Вот вы бросите вызов в духовной войне в 3 вещах на этой неделе. 하루를 시작할 때 말씀으로 오늘 하루를 딱 설계를 해놓고 시작하세요. Значит, начиная свой сегодняшний день, словом планируйте свой день. 아침에 받는 말씀으로
내 하루를 딱 설계하라니까. Значит, вот утром вы получили слово, и по этому слову спланируйте сегодняшний день. 그래 놓고 하루 종일 기도로 하루 종일 사는 거예요. И потом, в течение дня, получается, что я живу молитвою. 이러면 사단이 여러분을 공격할 수 있겠습니까? И как вы думаете, если вы будете вот так вот жить, сможет ли сатана вас атаковать? 그리고 여러분 이렇게 살다 보면 당연히 증거가 나오게 되죠. И вот если вы таким образом будете жить, естественным образом начнут приходить свидетельства. 너를 보니까 하나님이 살아계신 게 보인다. Вот кто-то увидит, что оказывается, кто-то, смотря на вас, увидит, что Бог живой. 그럼 끝난 거죠. Тогда вот это вот самое лучшее. 증인이 되는 겁니다. 증인. То есть вы станете свидетелем. 그걸로 전도하는 거예요. И вот это есть проповедование. 하나님이 살아계신 게 보이니까. И тогда люди увидят, что Бог, Он живой через вас. 그래서 여러분 완전히 밑에서 시작하세요. Поэтому вот вы сейчас начните с самого низу. 마음은 밑에, 눈은 높은 곳을 향해서. Значит, сердце пусть будет в самом низу, а глаза устремлены на самое высокое место. 어딜 가도 괜찮고 어떤 일을 해도 상관없다. 나는. Где бы я ни нахожусь, что бы я ни делаю, везде нормально. 그러나 끝은 237 다민족 통한 세계복음화다. Но мой конец – это всемирная евангелизация, евангелизация 237 стран через иностранцев. 여러분 언약으로 탁 붙잡으세요. Вот вы ухватите за этот завет. 그래서 속지 말고 영적 싸움에 승리하시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Благословляю именем Господа, чтобы вы не обманулись и вели духовную войну. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 이번 한 주간도 사단과의 영적 싸움에서 승리하기를 원합니다. Мы желаем и на этой неделе одерживать победу в войне с сатаною. 매일 말씀과 기도와 전도로 싸울 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Пожалуйста, направляй нас, чтобы мы каждый день словом, молитвой и проповедованием вели духовную войну с сатаною. 주님께 예물 드립니다. Господь, мы принеси Тебе наше пожертвование. 전 세계 아직도 복음 들어가지 않은 5천 종족까지 복음 전할 수 있는 경제가 되게 하옵소서. Пожалуйста, дай нам финансы света, чтобы мы могли донести Евангелие в те 5000 племен, которые еще ни разу не слышали Евангелия. 후대를 서밋으로 세우고 Чтобы мы могли поднять потомков сами там. 237 선교하는데 넘치는 빛의 경제로 응답하여 주시옵소서. Дай нам финансы света, чтобы мы без всяких ограничений могли евангелизировать 237 стран мира. 주 예수 그리스도의 크신 은혜와 Великая благодать Господа Иисуса Христа, 하나님의 영원하신 사랑과 великая любовь Бога Отца, 성령의 역사하심이 действие Духа Святого. 오늘 영적인 세계를 알고 영적인 싸움으로 이번 한 주간 승리하기 원하는 우리 이 자리에 모인 모든 하나님의 사람들과 또 특별히 베트남 나라 위에 Над всем народом Божьим, особенно над Вьетнамом, которые будут знать о духовной войне и одерживать победу в духовной войне на этой неделе. 지금부터 영원토록 항상 함께 있을지어다. Да пребудет сейчас и во веки. 아멘.